Я хочу пить твои поцелуи, умываться твоим дыханием, вспоминать твое имя не в суе, а в блаженном, святом желании. Наслаждаться твоей властью, восхищаться твоим умением, упиваться твоей страстью и считать то своим служением. Этот мир создан так прекрасно, в нем нельзя не заметить небо. И, похоже, искать напрасно место в мире, где ты бы не был. Тебя слышу в слезах дождливых, запах твой и в цветах, и в снеге. Небо шлет лучи глаз твоих милых, в шелке трав есть. Ладошек, неги. И поэтому Бог непременно учит нас книгой песни-песни. Потому что во всей вселенной ничего нет любви чудесней.